Всем привет, на связи Вагбункер. К нам сегодня приехала А7 в свежей будке. Человек приехал с жалобой на скрипы в подвеске в холодную погоду. То есть в паркинге, когда он едет, скрипов нет. После выезда на улицу, после проезда 15-20 минут по морозу, появляется какой-то скрип при проезде лежачих полицейских. Машина свежая, пробега 119 тысяч километров. Сделали осмотр, бегло ничего не увидели сперва, потом обнаружили износ шаровых на поперечных рычагах на передних. Шаровая левая достаточно сильный люфт уже имела, правая начинает в ней появляться люфт. Заменили сейчас шаровые, уверен, что выедем, прокатимся, всякие стуки и шумы из подвески ушли. Оставайтесь с нами, приезжайте к нам обслуживать свои автомобили. Всего доброго, до свидания.